Caroline, we are running out of Antizin. We have to explore every possibility. We can't wait any longer. More fighting. More death. I can't let this happen again. I won't. It's you. У нас почему-то не работает фонарик. Это, конечно, печально. Children of the Sunpile. They were nothing before the outbreak. Just a half-forgotten tradition. An old world faith long dead. Сколько трупов. То самое чувство, друзья, когда проходишь весь коридор и вспоминаешь всю игру. I'm tired. I've held this title for so long now. The mother. It was meaningless. Until it became all too real. I thought their respect came simply because I was a colonel's wife. We had a good, cozy life. After the outbreak, my husband came to get me out. We didn't stand a chance against the Horde. We were bitten. He bled to death in my arms. He gave me his cigarette case and asked me to run. He didn't want to hurt me. I was dragged away by the relievers. They came for their mother. Ну вот, друзья, и дверь. И что нас там ждет? Ну, вперед! It took me a while to remember that my husband didn't smoke. I looked inside. There was a map, a key, and a note with numbers. It led us here. The healthy ones tried to get the power back on. The rest of us went to look for medicine. Pointless. We found a locked container. The numbers turned out to be a code. There were strange vials inside. The others looked to me. They could have held medicine. They could have held poison. I felt a seizure coming. I was about to tell you. Ух, мурашки по телу. Why else would my husband leave me here? I loved him. I trusted him. I remember a taste. Acrid. Bitter as blood. It might have been blood. I awoke down there, surrounded by the remains of the people who had trusted me. It was because of the light. Someone finally turned the power back on, and the light brought me back. You see, breathing the fumes is one thing, but drinking the liquid is something else entirely. In the light, in the sun, my mind is my own. I'm filled with love you could possibly imagine. But in the dark, my new nature dominates. Mindless, lethal. In the dark, with cruel passion, I ripped my own children to pieces. But I swore to myself that I would become the mother they really deserve. Now, you have come, Kyle, and every sign tells me you're the one I've been waiting for. It's in the prophecy, Kyle. Then shall be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light. And the God of the Sun shall be revealed through him, and through him will he speak. I just need that medicine to save my friends.
Look at my face. There is no medicine. You want mankind to become what I am? Listen to my voice. Beautiful evolution indeed. Minds and souls connected in a telepathic bond. How horrible. Look at me. And when the darkness comes, what then? More death, more killing. You can hide from others, but who will hide them from you? But we don't have to drink it with just the mist. It doesn't matter. Just listen. You've been breathing the mist. It will take longer, but you're already changing into a monster such as myself. No, wait. Listen. Armor built a failsafe into their experiment. This entire region can be purified. The question is, are you ready to sacrifice thousands of lives, Kyle? Yours among them? Ну и, друзья, у нас есть выбор даже. Ух ты, даже интересно. Посмотри, даже две концовочки. Мне твои бредни, конечно, не интересны, и я, наверное, отказываюсь. Да, друзья, все-таки нажимаю, наверное, я О, и отказываюсь. Narcissistic. You, the god of the sun himself. I'll show you who no, you really no, are. No! No, goddammit! You fucking monster! I may not be terrible, but my love for humanity fills me. A love which you defy. And you know that a love rejected turns to anger. An anger you will bear, Kyle Crane. I will make you pay for all those things. Какое чудовище! Убейте мать, друзья! Да, мы решили все-таки остаться людьми, и мы сейчас не разберемся. Кто почем? Фонарик у нас не работает, какие-то проблемки. Делаем перезарядку, можно, конечно, с помощью сканера уже найти, и думаю. 6 патрончиков, мне будет маловато, конечно. Кошка здесь тоже не работает. Да, друзья, и пишите в комментариях, стоит мне проходить вторую часть, вторую концовочку. Я найду тебя. Да я сам тебя ищу. Найти не могу. Тут вот довольно темно. И фонарика у нас нет. Ох ты, друзья, вот нам. Наша мать. А патрончики у меня на исходе. Нет, у нас 50%. 50 патрончиков. Ну давай-ка, нападение уже. Это и все, что ли? Куда она делась-то? Ох, друзья, сзади. Как оно умеет быстро перемещаться. Это мне нравится. Аж мурашки по телу. Так, спокойно. Ох, она поднялась выше. Иди отсюда уже. Испарилась. Хорошо, что у нас есть патрончики на дробовичок. Куда она в следующий раз появится, это интересно. Ждем, ждем, смотрим. На тебе черепушку. Ох, появилась в другом месте. Что ж ты еще раз появилась? Как она умеет перемещаться-то? Там еще, ох, сколько их тут-то. Нас просто реально атакуют со всех сторон. Нужно найти нужную мать. Что-то, ребята, слишком много. Ну-ка на другой перепрыгнем уже. Давай-ка наверх. А, давай-ка на сам верх. Ох, сколько их там, а. Походу, наш тогом маленько шибанет. Сколько у нас зомби-то? А где настоящая мать? Нужно найти, наверное, настоящую мать. Сейчас найдем, наверное, настоящую. Так, поднимемся наверх. Ну что, ребята, держите по хедшотикам. Меня, походу, со всех сторон же прессуют. Мне нужна кошка. Я привык к кошке, конечно, уходить от неприятностей уже с помощью кошки. Уходим вниз. Ребятишки, у меня кончаются патроны. А аптечки, принцы, у меня есть еще? Меня уже встречают. Мы тоже, конечно, встретим. Сколько их тут-то? Ну-ка, давайте толпу сразу. Вот так толпу мы сразу убьем. Нужно найти, походу, настоящую мать уже и разобраться уже с настоящей матью. Эти кто не знает, где находится. Ребята, перезарядка. Нужно сделать перезарядочку быстрее.
Фонарик также не работает, и где же наша настоящая мать? Может, дверь откроется? Дверь не открывается. Ух! Что происходит? Ну-ка, все в сторону. Походу, у нас появилась какая-то суперсила. И уже разберемся с кулаками. Хо-хо-хо. Как он умеет раскидывать-то? Ну, ребята, подходим по одному. Слушай, они реально меня боятся? Поднимаем ХП. У нас ХП не поднимается. Очень, конечно, печально. Приходится нам все-таки убегать. И оружия у нас больше нету. 200 ХП поднялось. Ну-ка, подходим по одному. У меня снова 200 ХП. Я всех раскидаю. Хо-хо. Как он умеет раскидывать-то? Можем даже и ногами попинать. Да, умеем ногами даже пинать. Так, уходим. Пусть у нас энергия пополнится. Мы уж какой-то супергерой. Они даже боятся меня. Они реально боятся. Мы уже нас зажали в угол. Мы нас все-таки не пробьют. Уходим. Так, появилась мать, друзья. Да, вот появилась. Появилась ее жизнь. И теперь, походу, на кулаках мы разберемся, кто кого. Это, походу, бои без правил. Вот это ударчик. Хороший ударчик. Она тоже будет кулаками. Довольно интересный финал, друзья. Мне реально нравится финал. Конечно, возможно, посмотрим еще вторую концовочку. Где у нас был выбор. Конечно, пишите в комментариях, хотите видеть либо нет. И сразу еще один хук. Потрясающий удар. Он даже умеет уклоняться. Неплохо. У нас поднимается жизнь. Вот это довольно интересно. Ну, давайте схватку уже. Какие у него руки забавные. Походу, стиль уже вот эту черепушку. Еще разок. Давай-ка правый хук и потом сразу левый. Это было что-то с чем-то. Ну-ка, вставай-ка. Какая неугомонная-то. Оказалась наша мать. Уходим. Так, сколько осталось? У меня 75%, и сейчас нужно пополнить жизни. Она просто реально бежит на кулак на мой. Сразу три удара. Уклоняется. Неплохо. Мне нравится весь стиль. Мы уже в прыжке как-то, и прям в прыжке не получилось сделать то, что было задумано. Сейчас сделаем кому-нибудь еще комбинацию. А вот это было неожиданно, конечно, с ее стороны. Она умеет уже подпрыгивать. Походу уже реально начинает уже умирать. Ну-ка, прям под затыльник. Это, конечно, не по правилам. Но у нас бои без правил. Какие-то прыжки еще. И сразу гасим ее. Так, не успели. Чуток назад. И сейчас пойдет в атаку. В сторону и сразу под затыльник. Вот это удар. Парочку зубов точно не подсчитает. 50% уже отнялись. И давайте прям... черепушку. Ух ты, как она успела уклониться-то. Поднимается жизни. Ну, давай-ка скорее жизни. Новые жизни. Слушай, какие-то новые маневры у нее. Мы идем в атаку сразу. Конечно, нужна комбинация какая-то. На паровом идти, конечно, без толку. Нужна тактика. Походу, мы сбили шлем. Да, мы сбили шлем, друзья. Какая она страшная-то. И прям под затыльник. Черепушку. Ух, хороший удар. Где наши суперспособности? Почему мы не превращаемся в какого-то супергероя? Так, перепрыгивает через нас и прям под затыльник. Ух да, какая она страшная, походу, реально ведьма какую-то. Какие-то еще крики. Она реально уже умирает. Хороший удар. И сразу уходим. С ее стороны, конечно, мимо. Все это мимо. А теперь в черепушку. Уходим. Сейчас тебе по щам наваляем. Так, уходим. Резкий кувырочек. И хороший удар. И парочку зубов отлетело. Как она кричит. Походу, все зомби, друзья, воедино собрались. И маленькие дети, и уже убойные. Спокойно. Это было, конечно, неудобно с моей стороны. Ух, осталось буквально чуток, друзья. Давай уже нападение. Так, решил подключать. В сторону и сразу хэд. Хук. Вот это хороший удар. Ну что, друзья, осталось буквально чуток. Какого лешего, иди ты нафиг. Сразу черепушку. И, друзья, осталось всего лишь парочку ударов. Парочку ударов, чтобы ее убить уже. Давай идем, идет нападение. Мы отбрасываемся. Ну, хотя бы так. И прям под затыльник.
Ух, вот это апперкот. And you can rot in hell. Fucking killed you. This is a poison. It's not a poison. It's a cure. Lena. Lena, I'm coming back with the medicine. We'll be able to help everyone. Tell Camden that he has all the time. He has all the time in the world now. No. No, tell him we have a new lead. We have a better one. Очень, друзья, неожиданная концовочка. Мне чертовски понравилось. И, конечно, ждем продолжения. А с вами был Спикер. Спасибо, что были со мной. Мы увидимся в других роликах. Всем спасибо и до новых встреч. Всем пока.